Большой привет, вы на канале Мисс Настя, и сегодня я спою вам песню, которая называется «Мой будильник сходит с ума». Давайте я для вас пою. Включаем микрофон. Вот кнопки. Bluetooth mode. Начинаем. Я не всю песню спою, потому что она очень длинная, и я половину отрывка спою, потому что она длинная очень. Мой будильник сходит с ума, когда я сплю, ведь она не понимает, что я не люблю просыпаться рано утром. Для меня бывает трудно эти первые минуты, просто беда. Как не хочется вставать, дай мне 5 минут, тебя я крепко обниму, целовать дожду. Нам с тобой не будет мучить мой мобильный на беззвучный, недоступен пока. Ты буди, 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 пока крутишь бигуди, на работу приведи, и тебе пора идти. Ты буди, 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 пока крутишь бигуди, на работу приведи, и тебе пора идти. Что ж, это был отрывок, так что всем пока!